Так. Видео включили, зажал. А что тут написано? В доме можно ее подпаливать? Только проветрить надо. Там к стене. Так, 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 Чтоб так, так. подальше Слушай, от тут стола. сейчас как это... А потом на ютубе вот такие видео, понимаешь, когда это все обгорело. Последний раз. И все такие, ебать! Запомните нас молодыми и красивыми. Так, ну. Безпечна зона пол квадратного метра. Так, пол квадратного метра, подпаливай. Пали. Після використання виробу приміщення провітрити. Не-не, мы пукнем просто. Горіння гноту. Та ще Міша спита, та лінолеум попаліть. Не-не, ты ставь. Поставь на стульчик. Сейчас все узнаю. Нет, давай вот Давай этот, на который стульчик и не на жалко. эту штуку. Давай, Та давай. всё. Ярик, оно полетит сейчас сюда к стенке поставь. Да не надо ничего к стенке, слушай, не слушай его. Да ты с- Ой, блядь. Нет, не все, сиди здесь. Да боже, там сейчас какая-то пукалка. Давай вот такие приготовления. Дайте я ты. Бля. Я снимаю. Я снимаю нах. Тикай. Да ты не бойся, мы сами боимся, Ярик. Так воно не горить. Давай. Подержи, Так подержи. его до конца надо. Ого. Ой. Ёптель! потухло. Да. Херня. Столі. Я офигею. Я-то думал, будет круче. А такая ракета, блин, да. Ага, такой именно. Миномет прямо. Да, Короче. что тут поставили, да. Не покупайте вот эту херню, она вообще... Предыдущая О, была та там лучше. вилетіло як те. Опа, подарок. А, там, да, сюрприз с подарочком. Ай, слушайте, бенгальский огонь воняет. Воняет. Подарочком можна глаз так вишти. Что это такое вообще? Ага, Страшилка какая-то вообще. в натуре. Слушай. 10 копеек. Прикольно, только мы рисковали потолком.